Правда. Вот когда, скажи. Ну, вот, то, что Ростов грязно, мне приятно слышать. Поехали, я езжу в трамвай, хожу на рынок, хожу в магазин, мы тут не увидели в магазине. Спросили, угу. что я здесь делаю. Сказал, пришел за картошкой, удивились. Угу. Мы всю зиму убирали под бордюрку, мы всю зиму, снега было мало, занимались парками, мы всю зиму возили мусор жизни. Мы, я потратил массу денег и всего остального, чтобы город этот был лучше. Вот для того, чтобы мы существенно поменяли этот город, мне надо три года. Ну, и нет, и точно не потому, что мне два дали, да? Ну, вот да. То, <laughs> точно не поэтому. Но очень большой механизм. Во-первых, первое бюджетирование. Во-вторых, выстраивание системы. Эта система должна работать. В-третьих, замена ручного труда, потому что огромная площадь, и сегодня вытащить это нельзя на механический труд. И четвертое, самое главное, это еще раз повторюсь, мы все живем в этом городе, и каждый вокруг себя должен наводить порядок. Я пришел сюда работать, управлять городом, не уборщиком.